أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Справедливость и благодеяние, и одаривать людей как близких. И запрещает он мерзость, порицаемое и беззаконие. Он увещевает вас, чтобы восприняли вы назидание. Этот аят произносится в каждой хутбе Сания, во время пятничной проповеди и в праздничных проповедях. В этом аяте содержатся добродетели, которые повелевает совершать Всевышний Аллах, и также в нем упоминаются злодеяния, от которых Аллах повелевает воздерживаться. И отличительной чертой верующего является то, что он поступает согласно повелениям и наставлениям Всевышнего Аллаха. Чтобы укрепить свою веру, в ином случае он не достигнет того статуса, который делает его истинным верующим. В этом аяте упомянуты такие добродетели, как справедливость, благодеяние и одаривание людей как близких. Хазрат обетованный Мессия мир ему в своих писаниях и на собраниях дал наставление относительно этого, и каждое его наставление вращается вокруг этого повеления Всевышнего Аллаха. Но он рассказал о них по-разному, и они учат нас тому, как нужно проводить свою жизнь согласно повелениям Всевышнего Аллаха. И он рассказал об этих добродетелях не только по отношению к людям, но и по отношению ко Всевышнему Аллаху, то есть о том, как относиться к Богу справедливо, с благодеянием, и установить такую связь с Богом, как со своими близкими. Хазрат обетованный Мессия мир ему с такой глубокой мудростью толковал этот аят, что благодаря этому мы обретаем истинную суть связи с Богом, которая выводит верующего на высочайшие вершины веры и убежденности. Одним словом, сейчас я представлю вашему вниманию некоторые изречения Хазрата обетованного Мессии мир ему. Если человек будет размышлять над ними и сделает их частью своей жизни, то они станут для него такими наставлениями, которые поистине связывают нас с Богом. И также они обращают наше внимание на взаимное соблюдение прав
и создают то прекрасное общество, в котором соблюдаются права друг друга, и только это является гарантией установления мира в обществе и установления мира во всем мире. Но, увы, большинство людей мира занимается только нарушением прав друг друга, независимо от того, являются ли они мусульманами или не мусульманами. Что касается мусульман, то они произносят имя Аллаха, но они проявляют самую большую жестокость и несправедливость якобы во имя Аллаха. В это время обязанностью тех, кто верит в Хазрата Обетованного Мессию мир ему, является то, чтобы, поступая согласно повелениям Всевышнего Аллаха, они должны улучшить свое состояние и старались улучшить состояние мира. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: Всевышний Бог повелевает вам проявлять справедливость по отношению к Нему и Его творениям, то есть выполнять свои обязанности по отношению к Аллаху и по отношению к людям. И если вы сможете, то делайте больше этого, то есть не только проявляйте справедливость, но и старайтесь достичь состояния ихсан, то есть делайте больше, чем простое выполнение своих обязанностей перед Богом и людьми. И совершайте поклонение и все свои дела с такой степенью смиренности, словно вы видите Бога. Сначала здесь говорится об обязанностях по отношению к людям, и затем о поклонении Богу и совершении таких поклонений, словно вы видите Бога, и том, что к людям надо относиться с добротой, то есть делать больше, чем просто выполнять свои обязанности. И о том, что богослужение надо совершать бескорыстно и бескорыстно служить Божьим творениям, подобно страстному служению близким. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему, подробно рассказывая суть обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к Его творениям, упомянутых в этом аяте, изрекает: первым значением этого аята является то, чтобы вы подчинялись своему Создателю, следуя путем справедливости и не проявляя несправедливости. Истина заключается в том, что кроме Него нет никого достойного поклонения и достойного любви и достойного упования, поскольку по причине обладания им таких качеств, как Создатель, Самосущий, Владыка, только Он имеет на это право. Хузур поясняет, что означает справедливость по отношению к Аллаху. Это означает, имея связь с Ним, повиноваться Ему, потому что Он является нашим Создателем и Самосущим, и нашим Хранителем, и все владычество в Его руках. И Он является Владыкой и властвует над нами, и удовлетворяет все наши потребности, и по этой причине только Он имеет право на то, чтобы на Него уповали и любили Его. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Поэтому не предавайте других равными Ему, ни в поклонениях, ни в любви к Нему, ни в повиновении Его владычеству. И если вы делаете это, то вы проявляете справедливость по отношению к Нему, и это является вашей обязанностью. Если вы желаете дальнейшего развития, то следующей степенью является ихсан. Это означает, что вы признаете все Его превосходства перед другими и стали проявляющими в поклонениях Ему почтение и настолько растворились в любви к Нему, что поистине увидели Его превосходство, величие и Его вечную красоту».
Хузур поясняет, эта степень развития называется ихсан, однако одарить Всевышнего Аллаха чем-либо невозможно. Ихсан означает, что мы настолько растворились в поклонении Ему, в проявлении покорности и почтении к Нему и в любви к Нему, что поистине осознали Его превосходство, Его величие, Его совершенные качества и Его вечную красоту. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, следующая степень развития по отношению к Аллаху – это итаи зель-курба, одаривание как близких. Это означает, что в ваших поклонениях и в вашей любви и в вашем повиновении полностью исчезли церемонность и притворство. Хузур поясняет, на степени ихсан вы могли проявлять церемонность и притворство, однако, когда вы обретете степень итаи курба, одаривания как близких, в вас должны исчезнуть всякая церемонность и притворство, и вы должны совершать богослужение с сердечной страстью и пылом, и вы должны глубоко осознать его превосходство и величие. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, «И вы должны поминать Его, имея сердечную связь с Ним, подобно тому, как вы поминаете своих предков, и ваша любовь к Нему должна стать подобной любви ребенка к своей любимой матери». Вторым значением этого аята является проявление сочувствия к роду человеческому. То есть проявляйте справедливость к своим братьям и ко всему роду человеческому. И не требуйте от них более того, на что вы имеете право, и соблюдайте справедливость. Хузур поясняет, соблюдайте справедливость, а что касается ваших прав, то вы, несомненно, можете требовать от других, но при условии соблюдения вами справедливости. Не должно быть требований, превышающих право. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, а если вы желаете дальнейшего развития, то следующей степенью является ихсан. Это означает отвечать добром на зло своего брата и обеспечить его спокойствие в ответ на оказанную им боль и заботиться о нем с человечностью и добротой. Следующая степень развития – это итаизель курба, одаривание других как близких. Это означает, что сколько бы ты ни проявлял доброты к своему брату, и сколько бы ни было доброжелательности по отношению к роду человеческому, в этом не должно быть никакого проявления оказания одолжения. Напротив, это должно проявляться естественно и без намерения получить что-то в ответ и бескорыстно, подобно той страсти проявления доброты, которую один близкий проявляет к своим близким. Хузур поясняет, то есть это должно проявляться бескорыстно и с сердечной страстью. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, одним словом, наивысшей степенью совершенства развития нравственности является то, что проявление сочувствия не должно сопровождаться никакой корыстной целью, намерением и желанием. Напротив, эта доброта должна проявляться в виде естественной страсти, и страсть братства, и страсть, проявляемая по отношению к близким, должны развиваться до наивысшей степени, чтобы они проявлялись естественным образом, без какой-либо церемонности и без каких-либо намерений получить взамен благодарность или мольбу, или какое-либо проявление доброты. То есть вы не должны иметь намерения, чтобы другие благодарили вас, или возносили за вас мольбу, или проявляли доброту взамен. Ваше проявление сочувствия не должно сопровождаться такими намерениями. Напротив, оно должно проявляться подобно чистой страсти проявления к близким. Такое отношение друг к другу мы прежде всего должны проявлять между собой и затем расширять этот круг по отношению к другим. Еще в одном месте, рассказывая об обязанностях по отношению к Аллаху, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает,
А что касается наших обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху, то этот аят означает: повинуйся Всевышнему Аллаху, соблюдая справедливость, потому что тот, кто создал вас, воспитывает вас и постоянно делает это, и он имеет право на то, чтобы ему повиновались. И если ты имеешь больше мудрости, то ты это делаешь не только потому, что он имеет на это право, а повинуешься ему потому, что он является благодетелем. Хузур поясняет: самое первое – это справедливость. Вы должны запомнить, что Он создал нас и удовлетворяет все наши потребности, и мы должны повиноваться Ему. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: напротив, повинуйся Ему, учитывая Его доброту, потому что Он является мухсин, оказывающим благодеяние. Он оказывает настолько много благодеяний, что их невозможно сосчитать. Хузур поясняет: посчитайте благодеяния Всевышнего Аллаха и затем в соответствии с ними повинуйтесь Ему. Это будет степенью ихсан. И совершенно ясно, что наивысшей степенью справедливости является та, в которой во время повиновения проявляется благодеяние, потому что постоянное чтение о благодеяниях и их лицезрение приводит к тому, что ты начинаешь видеть лик и качество благодетеля. Поэтому ихсан, благодеяние, означает, что ты поклоняешься Всевышнему Богу таким образом, словно ты видишь Его. Хузур поясняет: то есть никто не может оказать ихсан, благодеяние Аллаху. Напротив, это Всевышний Аллах оказывает благодеяния, вспоминая о которых человек становится оказывающим благодеяние. И вспоминая о благодеяниях Всевышнего Аллаха, его лик и качество появляются перед помнящим о них, и благодаря этому между ним и Богом устанавливается сердечная связь. Когда эта связь устанавливается, вы будете поклоняться только Ему и будете совершать такое богослужение, словно в своих мыслях и разуме вы видите Его. Далее Обетованный Мессия мир ему изрекает: на самом деле, повинующиеся Всевышнему Богу делятся на 3 группы людей. Первые – это те люди, которые по причине наличия завесы между ними и благодеяниями Бога не могут их видеть. Хузур объясняет: то есть Всевышний Аллах находится за завесой, или такие люди больше уповают на мирские средства, и поэтому они не могут понять благодеяний Всевышнего Аллаха. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: и в них не создается той страсти, которая создается благодаря лицезрению великих благодеяний, и также в них не пробуждается той любви, которая должна пробуждаться, представляя великие благодеяния благодетеля. Хузур поясняет: если они не имеют правильных представлений об Аллахе, то как они могут узреть Его лик и представить Его благодеяние? Пока человек не будет размышлять над истинным владычеством Аллаха, в нем не создается этой страсти. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: более того, они признают право Всевышнего Аллаха в качестве Творца всего сущего только поверхностным взглядом. Хузур поясняет: эти люди признают Всевышнего Аллаха Создателем только поверхностно, однако они не имеют глубоких знаний о Нем. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: они не видят тех благодеяний Всевышнего Аллаха, которые может видеть проницательный человек. Они не размышляют о том, на что имеет право Всевышний Аллах, будучи Создателем, потому что пыль их поклонения мирским средствам не позволяет им видеть лика истинного Создателя. Поэтому у них отсутствует чистый взор, благодаря которому можно полностью увидеть красоту истинного дарующего. Таким образом, их слабое знание сущности Бога смешано с нечистотой мирских средств.
Хузур поясняет, благодаря тем слабые знания о Боге, которыми они обладают, они иногда совершают намаз, иногда пропускают его, иногда выполняют свои обязанности, иногда не выполняют. И даже в это перемешана нечистота мирских средств. То есть их мысли сопровождают мирские вещи, мирские средства, мирские желания, и по этой причине они не могут увидеть истинного лика Бога. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «И по причине того, что они не могут хорошо видеть благодеяния Бога, они не обращают к Нему того внимания, с которым они должны были обращаться к Нему, видя эти благодеяния, благодаря которым проявляется лик истинного благодетеля. Более того, их знания о Боге очень туманные. Причина этого состоит в том, что кое в чем они надеются на свои усилия и на свои средства, и кое в чем они церемонно признают то, что на них возложена обязанность по отношению ко Всевышнему Аллаху, как к Создателю, дарующему удел». Хузур поясняет, они не имеют правильного понимания об этом, в чем-то они уповают на свои знания и говорят, что эти наши дела совершались благодаря нашим знаниям. И в чем-то они уповают на Всевышнего Аллаха как Создателя и дарующего удел из-за того, что они находятся под влиянием религиозного общества. Одним словом, они пребывают в смешанном состоянии, поэтому они не могут увидеть истинного лика Бога. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «И поскольку Всевышний Аллах не возлагает на человека больше, чем широта его понимания, поэтому Он желает от них только того, чтобы они благодарили Его, выполняя свои обязанности по отношению к Богу». И в аяте «Воистину Аллах повелевает вершить справедливость». Слово «справедливость» означает проявлять повиновение в соответствии со справедливостью. Хузур поясняет, и с этого момента человеку начинает помогать милосердие Всевышнего Аллаха, и к тем людям, которые не видят полностью лика Аллаха, Его довольства, Он относится с милосердием, и Он принимает их в таком состоянии. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Выше этой степени есть еще степень понимания человеком Бога, и оно заключается в том, что, как мы уже сказали, взор человека, полностью очистившись от всех мирских средств, видит десницу милости и благодеяния всемилостивого Бога». Хузур поясняет, то есть он не уповает на мирские средства, а видит благодеяние Всевышнего Аллаха. То есть тот человек, который достигает этой степени, он полностью уповает на Аллаха и обретает понимание Его. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «И в этом положении человек полностью освобождается от завесов мирских средств. И такие высказывания, как, например, «Мое поле дало урожай благодаря тому, что я возделывал его», или «Я обрел успех благодаря собственным усилиям», или «Моя цель была достигнута благодаря Зайду», или «Благодаря заботе Бакара я был спасен от гибели», становятся для него ничтожными и ложными. Хузур поясняет, в этом состоянии человек не уповает на какое-то свое превосходство или свои усилия и не уповает на помощь другого и на его превосходство. Все это для него становится ничтожным. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «И когда человек видит только одну сущность, одно могущество, одного благодетеля и одну десницу, тогда человек с чистым взором, ни в малейшей степени не замутненным пылью упования на мирские средства, видит благодеяние Всевышнего Бога. И этот взор является настолько чистым и верным, что во время поклонения такому благодетелю он не считает его отсутствующим. Напротив, помня о его существовании, он поклоняется ему, и такое поклонение называется в Священном Коране ихсан». Хузур поясняет,
То есть, когда человек, находящийся в таком состоянии, совершает богослужение и простирание ниц, он видит Всевышнего Бога перед собой. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: и в Сахих Бухари, и в Сахих Муслим приведено это объяснение понятия ихсан с самим святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И следующая степень называется итаизель курба, одаривать людей как близких. И объяснение этой степени состоит в том, что человек в течение долгого времени видит благодеяние Бога без примешивания мирских средств и поклоняется Ему, считая Его присутствующим и благодетелем, и окончательным результатом этих его мыслей и представлений будет то, что в нем возникнет особая любовь к Богу. Хузур поясняет, то есть особая и бескорыстная любовь, и он просит у него что-либо не ради удовлетворения своих нужд, а по причине своей особой любви к Богу. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: потому что постоянное лицезрение благодеяний, несомненно, оказывает влияние на сердце человека, которому эти благодеяния оказываются. И они, его сердце, постепенно наполняются особой любовью к той сущности, неограниченные благодеяния которой его окружают. Хузур поясняет, человек, которому постоянно оказываются благодеяния, и он постоянно наблюдает за тем, как Всевышний Аллах оказывает ему свои благодеяния, в итоге обретает понимание Его и глубокие знания о Нем. И затем в нем возникает особая любовь к Богу, и, как правило, имея такую связь с Богом, его сердце наполняется особой любовью к тому благодетелю, безграничные благодеяния которого окружают его. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: в этом случае он поклоняется ему не только представляя его благодеяния, а более того, из-за того, что его сердце наполняется особой любовью к нему. Хузур поясняет, сначала он совершает богослужение, чтобы просить у Бога, поминая его благодеяния, однако на этом уровне он поклоняется ему не для того, чтобы просить у него, а лишь поминая Аллаха с особой любовью к Нему. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: и он поклоняется Богу с особой любовью, содержащейся в его сердце, подобной той любви, которой ребенок любит свою мать. Одним словом, находясь на этой степени, во время поклонения Всевышнему Богу, он не только видит Его, а более того, видя Его, он обретает наслаждение, будучи истинно любящим Его. И в нем исчезают все личные интересы, и создается особая любовь. И это та степень, которую Всевышний Аллах объяснил словами «Итаизель курба» – одаривает людей как близких. И на это Всевышний Бог указывает в аяте: «Поминайте Аллаха, подобно тому, как поминаете вы отцов ваших», или еще более сильным поминанием. Одним словом, это является толкованием аята: воистину Аллах повелевает вершить справедливость и благодеяние и одаривать людей как близких. В этом аяте Всевышний Аллах поведал о 3 уровнях человеческого знания о Боге. И 3-м уровнем Он назначил особую любовь к Богу. И это та степень, на которой сгорают все личные интересы, и сердце наполняется любовью, как флакон наполняется духами. И на эту степень указывает следующий аят. И из людей есть такие, которые продают самих себя Аллаху, желая снискать довольство Аллаха,
и Аллах сострадателен к слугам. Также сказано: «О нет! Кто всецело подчинил себя Аллаху, будучи благодетельным, то для него награда его у владыки его, и не будет страха над ними, и не будут они опечалены». То есть спасены те люди, которые всецело вручают себя Богу, и, поминая Его благодеяния, они поклоняются Ему так, словно они видят Его. Такие люди получают награду от Бога, и не будет страха над ними, и не будут они опечалены. То есть их целью становится Бог и любовь к Богу, и благодеяние Бога становится их наградой. В другом месте Всевышний Аллах изрекает: «И они кормят едой, несмотря на любовь к ней, бедняка, сироту и пленника. Мы кормим вас только ради угождения Аллаху. Не желаем мы от вас ни вознаграждения, ни благодарности. Этим служением мы желаем только снискать лика Бога». Хузур поясняет: то есть желаем Его довольства и желаем увидеть Его. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: а теперь следует поразмышлять о том, насколько ясно становится из этих аятов, что Священный Коран поставил на такое высокое место поклонение Богу и совершение добрых деяний для того, чтобы с чистым сердцем проявлялось желание снискать любовь Бога и Его довольство. Хузур поясняет: для того, чтобы обрести истинную любовь к Богу, как упомянуто в этих аятах, необходимо создать в себе особое сочувствие и связь с Его творениями. Только верующий человек, будучи любящим Бога, может правильно выполнять свои обязанности по отношению к Его творениям. В своей книге «Кашти Нух. Ноев ковчег», давая нам наставления, Хазрат Обетованный Мессия мир ему также изрекает: «Чего желает от вас Бог? Только того, чтобы вы относились со справедливостью ко всему роду человеческому, и более того, относились с добротой к тем, кто не относился к вам по-доброму. Затем выше этого является то, что вы относились к Божьим творениям с таким состраданием, словно вы являетесь их настоящими родственниками, подобно тому, как матери относятся к своим детям, ибо в ихсане скрыта частица тщеславия, потому что оказывающий благодеяние иногда может напоминать об оказанном им благодеянии. Одним словом, наивысшей степенью благодеяния является оказание благодеяния с естественной страстью, подобной страсти матери. И этот аят относится не только к творениям, но и к Богу. Справедливость к Богу означает, помня о Его благодеяниях, повиноваться Ему. И ихсан по отношению к Аллаху означает, что появилась такая убежденность в Его существовании, словно вы видите Его. И итаизель курба по отношению к Аллаху означает поклоняться Ему не с надеждой обретения рая или из-за страха попасть в ад, а более того, если предположить, что не существует никакого рая и ада, то и в этом случае не было бы никакого отличия в страсти любви к Нему и в повиновении Ему. Хузур поясняет: это является особой любовью к Богу, и я уже подробно рассказал об этом, и в книге «Кашти Нух» рассказано о сути этого. Еще в одном месте, обращая наше внимание к выполнению обязанностей по отношению к людям, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Всевышний Аллах повелевает вам соблюдать справедливость, и больше, чем адаль, справедливость, проявляйте ихсан, доброту, несмотря на то, что к вам не относились со справедливостью, и более того, относитесь к другим с большим, чем с добротой, подобно тому, как вы относитесь к своим любимым родственникам. Теперь следует поразмышлять о том, что существуют только эти три степени. Первая степень адаль – это когда человек соблюдает справедливость, то есть он соблюдает права других и просит соблюдения своих прав. Затем, если он движется дальше, в нем проявляется степень ихсан, проявление доброты к другим. Если он движется еще дальше, то оставляет позади даже степень ихсан,
проявление доброты к другим и проявляет сочувствие к другим с той же любовью, с какой мать проявляет сочувствие к своему ребенку. То есть с естественной страстью, а не с намерением проявлять ихсан, то есть быть добрым к другим. Хузур поясняет, это является сутью соблюдения прав людей. Эти достоинства ислама Хазрат Обетованный Мессия мир ему объяснил представителям других религий. И на различных собраниях он также наставлял свою общину относительно этого. В одном месте, наставляя свою общину, он изрек: «Относитесь к Божьим творениям так, словно вы являетесь их настоящими родственниками». И это является высочайшей степенью, поскольку в степени ихсан, оказания благодеяния, может присутствовать частица тщеславия. Если кто-то не благодарит его, то оказавший благодеяние сразу же начинает упрекать и напоминать: «Я оказал тебе такое-то благодеяние». Однако нет никакого тщеславия в естественной любви матери к своему ребенку. Разве мать согласится убить своего ребенка, если правитель пообещает не наказывать ее в случае убийства собственного дитя? Напротив, она ни в коем случае не примет этого и станет бранить этого правителя. Несмотря на то, что она знает о том, что она умрет до достижения ее ребенком совершеннолетия, она не оставляет воспитание своего ребенка по причине своей естественной любви. Часто бывает так, что ребенок рождается у престарелых родителей. Очевидно, что они не надеются получить от него пользу, но несмотря на это, по причине своей естественной любви, они заботятся о своих детях. Это естественное проявление любви. О любви, достигшей такой степени, изрекается и таизель курба, и одаривать других как близких. Такая любовь должна проявляться по отношению к Богу. В этой любви не должно быть надежды обрести статус или страха обрести унижение. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Самая низкая степень – это адель, проявление справедливости. Это означает требовать столько, сколько вы отдали. Развивая эту степень, проявляется степень ихсан, то есть отдавать не только то, что взял, но и больше этого. И выше этого находится степень итаизель курба, то есть оказывать другим благодеяния, подобно матери, которая относится к своему ребенку с естественной любовью, без намерения обрести награду. Из Священного Корана узнается, что эту любовь могут обрести Божьи люди». Хузур поясняет: «Если пожелаете, то вы сможете развиваться в этой любви к Богу. Способности человека безграничны, и по милости Аллаха все это можно обрести. Более того, эта способность является обязательной частью нравственности». Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я верю, что Божьи люди развиваются в любви к людям до такой степени, которая даже превосходит степень любви матери». Хузур поясняет: то есть для соблюдения обязанностей по отношению к людям в них появляется большая любовь к людям, чем любовь матери к своему ребенку. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Состоянием адаль, справедливость, является то состояние верующего, когда его душа находится в состоянии нафси амара, души, побуждающей ко злу. Для исправления этого состояния повелеваются соблюдать справедливость, поскольку в таком состоянии человеку приходится противостоять своей душе». Хузур поясняет: противостояние своей душе тоже является одним из видов проявления справедливости для спасения от грехов. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: например, если человек должен кому-то, его душа всегда желает того, чтобы не отдавать долг. Если в дополнение к этому срок уплаты долга уже истек, то в этой ситуации его душа еще больше смелеет и проявляет бесстрашие, поскольку он думает, что по закону он не может быть привлечен к ответственности. Однако это неправильно. Справедливость требует возвращения того долга, который вы должны были возвратить. Не нужно искать предлога, чтобы не возвращать свои долги. Хузур поясняет: некоторые люди стараются не вернуть долг в срок, и порой они находятся в таком состоянии, что вообще отказываются возвращать долг при отсутствии ясного доказательства. Такие люди должны запомнить, что Всевышний Аллах видит каждый их поступок. И в дополнение к этому я хочу сказать, что ссоры в делах начинаются тогда, когда они безмерно доверяют друг другу.
Однако Всевышний Аллах приказал, чтобы в делах заема и торговли были сделаны соответствующие записи. Не должно быть так, чтобы дающий в долг сказал, что он не нуждается в записи, потому что берущий в долг является его родственником или близким другом. Поскольку из-за этого затем возникают ссоры, и затем нафся амара, душа, побуждающая ко злу, побуждает человека к другим злодеяниям. Одним словом, делом верующего является остерегаться этого и соблюдать справедливость. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я говорю об этом с большим сожалением, поскольку некоторые люди не обращают внимания к этим повелениям. И в нашей общине тоже есть некоторые люди, которые мало обращают внимания на уплату своего долга. Это противоречит справедливости. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даже не совершал погребальной молитвы таких людей. Одним словом, каждый из вас должен хорошо помнить о том, что он не должен проявлять никакой лени в уплате своих долгов. Он должен избегать всякой нечестности и вероломства, поскольку это противоречит тому повелению Всевышнего Аллаха, о котором он изрек в вышеупомянутом аяте». Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «После этого появляется степень ихсан, оказания благодеяния. Всевышний Аллах одаривает силой и возможностью того человека, который соблюдает справедливость и не нарушает ее границы, и он еще больше развивается в оказании благодеяний. И он не только соблюдает справедливость, но и в ответ на незначительное благодеяние, оказанное ему, он оказывает большее благодеяние. Однако в состоянии степени ихсан, оказания благодеяния, имеются недостатки. И это то, что иногда он, человек, оказывавший благодеяние, напоминает о своем оказанном благодеянии. Например, некий человек в течение 10 лет кормил кого-то, и если этот человек ослушается его в чем-то, то он начинает попрекать его тем, что он в течение 10 лет кормил его. Таким образом, он делает напрасными свои благодеяния. В действительности, в состоянии степени ихсан содержатся скрытые действия на показ. Однако третья степень свободна от всякой нечистоты и вмешательства. Эта степень называется Итаизель Курба, одаривание людей как близких. Степень Итаизель Курба является степенью естественного состояния, находясь в которой человек совершает благодеяния согласно требованию своей натуры. Его пример подобен матери, кормящей и воспитывающей своего ребенка. Она никогда не думает о том, что этот ребенок станет зарабатывать деньги и служить ей, когда он вырастет. И если правитель прикажет ей не кормить ребенка грудным молоком и скажет, что если ребенок умрет из-за отлучения от груди, она не понесет за этого никакого наказания, то, несмотря на этот приказ, она не перестанет кормить своего ребенка. А напротив, будет ругать такого правителя, поскольку воспитание ею ребенка является естественным требованием ее натуры. Поэтому она не воспитывает его из-за надежды или страха. Подобно этому, когда человек, развиваясь в благих деяниях, достигает такой степени, он совершает благие деяния согласно требованию своей натуры, и это состояние называется «нафсе мутмаина», душа, обретшая мир. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Мать испытывает трудности, но при этом всегда старается создать удобство для своего ребенка. Она сама лежит на мокрой постели, но своего ребенка укладывает в сухую постель. Если ее ребенок болеет, она не спит всю ночь и испытывает различные страдания. Теперь скажите, есть ли в том, что мать делает для своего ребенка малейшее притворство и церемонность?» Хузур поясняет: она делает все это из-за своей искренней любви к ребенку. И верующий должен обладать такой любовью, чтобы выполнять свои обязанности по отношению к Аллаху и Его творениям. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: одним словом, Всевышний Аллах изрекает о том, что следует продвигаться больше от степени ихсан, оказания благодеяния, и развиваться до степени Итаизель Курба, одаривания людей как близких. Служите человечеству согласно вашей естественной любви, не надеясь на получение какой-либо награды, пользы и служения в ответ. Вы должны оказывать людям такое благодеяние, в котором отсутствует церемонность и притворство. В другом месте Всевышний Аллах изрекает: «Не желаем мы от вас ни вознаграждения, ни благодарности». То есть, когда богобоязненный человек достигает высокой степени, то
то, как правило, он совершает благодеяние ради Всевышнего Аллаха, и в его сердце отсутствуют мысли о том, чтобы кто-то молился за него или благодарил его. Он совершает благодеяние с той страстью, которая вложена в его сердце ради проявления сострадания к роду человеческому. И такого святого и совершенного учения мы не видели ни в Торе, ни в Евангелии. Мы прочитали каждую страницу этих книг, но не нашли в них даже признака такого святого и совершенного учения. Еще в одном месте он изрекает: «Всевышний Аллах повелевает совершать благодеяния в ответ на благодеяние, а в случае необходимости вместо адль справедливости проявляйте ихсан, и там, где это необходимо, вместо ихсан оказывайте благодеяние с естественной страстью, подобной страсти оказания благодеяния близким, и оказывайте благодеяние с естественным сочувствием». Несмотря на это, Всевышний Аллах запрещает приступать к границе справедливости и не оказывать такого благодеяния, которого не принимает разум, то есть когда вы оказываете милость неуместно или остерегаясь оказывать милость в том случае, когда это уместно. Хузур поясняет: необходимо соблюдать пределы справедливости и не совершать ихсан, которого не принимает разум, то есть следует проявлять его уместно и в случае необходимости. Следует поступать согласно требованиям разума и справедливости. И ихсан не должен быть неуместным. И там, где это необходимо, необходимо оказывать благодеяние. Одним словом, следует смотреть, чего требует разум и в чем заключается польза. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: то есть совершается неполное итаизиль курба или оказывается беспредельное милосердие, подобное дождю. В этом аяте дается определение 3 степеней оказания благодеяния. Хузур поясняет: там, где есть повеление оказывать эти благодеяния, там же есть наставление о том, чтобы использовать разум, соблюдать справедливость и иметь благую цель. Все ваши благодеяния должны принести пользу, а не испортить общество. Мать, несмотря на свою любовь к ребенку, не дает ребенку горящую головню, несмотря на его просьбы. Одним словом, истинной целью оказания благодеяния во всех этих 3 степенях должно быть благо. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: первая степень – воздаяние добром за добро. Это самая низкая степень, и даже обычный человек может обрести эту добродетель – воздавать добром за благодеяние. Хузур поясняет: любой благородный человек может оказать такое благодеяние, и это благодеяние является обычным благодеянием, а не благодеянием высокого уровня. Это является всего лишь благородством человека. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: вторая степень несколько более трудна, чем первая, и она состоит в том, чтобы оказывать благодеяние первым и принести пользу кому-либо без оказания им благодеяния вам, и это степень среднего уровня. Большинство людей оказывают благодеяние бедным, но в этом благодеянии есть скрытый недостаток, который состоит в том, что оказывающий благодеяние думает о том, что он оказал благодеяние и ожидает в ответ как минимум благодарности или мольбы. Если в некоторых обстоятельствах облагодетельствованный вдруг повернется против него, он называет его неблагодарным. И иногда оказавший благодеяние отягощает облагодетельствованного тем, что ему не под силу, напоминая о своем благодеянии. Всевышний Аллах предостерегает таких людей и изрекает: «О вы, те, которые уверовали, не делайте подаяния ваши тщетными упреком и обидой». Хузур поясняет: Всевышний Аллах предостерегает таких людей о том, что такие благодеяния не принесут им никакой пользы. Ваши благодеяния должны совершаться с искренностью и правдивостью. А если вы будете напоминать об этом, то они станут тщетными. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: арабское слово «садака» – «милостыня» происходит от корня «сидк», что означает «искренность». Если сердце не искренне при подаче милостыни, то такой поступок не является милосердным и превращается в демонстрацию милосердия. Одним словом, оказывающий благодеяние обладает одним недостатком. Иногда по причине своего гнева они напоминают об оказанном ими благодеянии, и поэтому Всевышний Аллах предостерег оказывающих благодеяния. Третьей степенью оказания благодеяния Всевышний Аллах назвал ту степень, в которой отсутствуют мысли о благодеянии и благодарности взамен. Напротив, благодеяние совершается со страстью сочувствия, подобной страсти сочувствия к близким. Например,
как мать проявляет сострадание к своему ребенку. И это высшая степень благодеяния, которую невозможно превзойти. Однако Всемогущий Аллах наделил все эти степени благодеяния условием соответствия места и времени. Аят, процитированный выше, ясно указывает на то, что если все эти благодеяния проявляются несвоевременно и неуместно, они превращаются в пороки. Хузур поясняет, здесь тоже содержится предостережение о том, что если благодеяние оказывает неуместно, несвоевременно и неправильно, и они создают раздоры в мире, то они являются не благодеяниями, а пороками. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, например, если благодеяния совершаются неуместно, то вместо того, чтобы стать проявлением справедливости, они становятся проявлением излишества, то есть нарушение пределов поворачивается негодной стороной. И подобно этому, неуместное оказание благодеяния отказываются принимать разум и совесть. Таким же образом, итаизель курба, оказание благодеяния другим, как близким, становится багией, порочным. То есть страсть сочувствия, проявленная неуместно, оборачивается скверной стороной. Арабское слово «баи» буквально означает ливень, уничтожающий посевы, и недостаток в отправлении обязанностей или превышение разумной меры в таком отправлении обязанностей равно являются безнравственными. Одним словом, все эти три вида оказания благодеяний, совершаемые неуместно, оборачиваются скверной стороной. Поэтому все они обусловлены местом и временем своего проявления. Необходимо помнить, что только справедливость или благодеяние, или сочувствие к другим, как близким, не являются нравственными качествами. Они всего лишь естественные состояния и качества человека, которые проявляются даже у детей, прежде чем те начнут самостоятельно мыслить. Проявление каждого нравственного качества должно быть обусловлено разумом, а также соответствовать обстоятельствам времени и места. В Священном Коране содержится также несколько других наставлений относительно благодеяний, и все они описаны с артиклем алиф-лям, чтобы они были обусловлены обстоятельством времени и места. Хузур поясняет, то есть эти нравственные качества обусловлены особыми условиями, то есть каждое нравственное качество обусловлено разными обстоятельствами. Одним словом, Хазрат обетованный Мессия посредством разных примеров и различными способами наставляет нас совершать благодеяния. В связи с этим, приводя одно событие из своей жизни об оказании им благодеяния, он изрекает: «Благодеяние – это очень хорошая вещь. По этой причине можно одержать победу над сердцами больших противников». В Сиалкоте жил один человек, который ссорился со всеми, не было ни одного человека, с которым бы он жил в мире. От него устали даже его братья и родственники. Иногда я оказывал ему небольшие милости, в ответ он никогда не относился ко мне плохо. Где бы он ни встречал меня, он всегда относился ко мне с большим уважением. Также ко мне приезжал один араб, который был ярым противником ваххабитов. Он ненавидел их до такой степени, что начинал бранить их, если кто-то при нем упоминал о них. Однажды, приехав ко мне, он разъярился и стал бранить ваххабитов, но я не обращал внимания на его поведение и проявлял в отношении него доброе гостеприимство. В один из дней он в своем яростном гневе бранил ваххабитов, и некий человек, обращаясь к нему, сказал, что дом, в котором он остановился, тоже принадлежит ваххабитам. Хузур поясняет, он имел в виду обетованного Мессии мир ему. Услышав об этом, он сразу же умолк. Человек, который назвал меня ваххабитом, тоже не лгал, поскольку я считаю обязательным после следования наставлениям Священного Корана поступать согласно достоверным хадисам. Одним словом, он пробыл у нас несколько дней и потом уехал. После этого однажды он встретился со мной в Лахоре. Несмотря на то, что он не позволял себе даже смотреть на лицо ваххабита, вся его страсть и ярость угасли из-за оказанного мною по отношению к нему доброго гостеприимства, и поэтому он встретил меня с большим милосердием и любовью и настойчиво привел меня в маленькую мечеть, в которой он был имамом. Он усадил меня в ней и, подобно слуге, начал обмахивать на меня опахалом. Он проявлял большое гостеприимство и пригласил меня на чай. Одним словом, посмотрите, насколько благодеяние подчиняет сердца людей. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: нравственность имеет два вида. Один из них – это тот, который сегодня представляют образованные люди, то есть при встрече они льстят и подхалимничают. Однако их сердца наполнены лицемерием и злобой. Такой вид нравственности противоречит Священному Корану.
Второй вид нравственности – это когда человек проявляет истинное сочувствие, в его сердце отсутствует лицемерие, и он не льстит людям и не подхалимничает. Об этом Всевышний Аллах изрекает: «Воистину Аллах повелевает вершить справедливость и благодеяние и одаривать людей как близких». Это совершенный путь, каждый совершенный путь и наставление присутствует в словах Всевышнего Аллаха. Те, кто не поступают согласно этому, не могут получить наставление из другого источника наставления. Для того, чтобы хорошее учение оказало свое влияние, оно нуждается в чистых сердцах. Если вы посмотрите проницательным взором на тех, кто далек от этого, вы обязательно найдете в них нечистоту. Никто не знает, когда он покинет этот мир. Развивайтесь в молитвах и в правдивости, и в святости. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я снова и снова увещеваю вас, чтобы вы никогда не ограничивали круг проявления своего сочувствия, и для того, чтобы проявлять сочувствие, следуйте тому учению, которое было даровано вам Всевышним Аллахом. Воистину, Аллах повелевает справедливость и благодеяние и одаривать людей как близких». То есть первое, на что вы должны обратить внимание при оказании благодеяния, это соблюдение справедливости. И к тому человеку, который относится к вам по-доброму, вы тоже относитесь по-доброму. Второй степенью является то, чтобы вы относились к нему с большой добродетельностью, чем он к вам, и это является ихсаном, благодеянием. Уровень оказания благодеяния является более высоким уровнем, чем уровень проявления справедливости, и это является более высоким уровнем благодетельности, однако существует вероятность того, что совершающий благодеяние когда-нибудь напомнит о своих благодеяниях. То есть еще один уровень, который является самым высоким, это когда человек совершает благодеяние по причине своей особой любви, в которой нет малейшего тщеславия из-за своего благодеяния, подобно благодеянию матери, воспитывающей своего ребенка. Она не ожидает никакой награды или платы и жертвует своими чувствами, комфортом и удобством ради своего ребенка, даже если правитель приказывает матери не кормить ребенка и говорит, что она не будет наказана за это. Так что благодеяния надо совершать таким образом, чтобы они достигли степени естественного желания, поскольку когда что-либо, развиваясь, достигнет своего естественного совершенства, становится совершенным. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Всевышний Аллах повелевает вам, чтобы вы ко всем относились справедливо, то есть просите только то, на что вы имеете право. Более того, вам повелено, чтобы вы относились к роду человеческому с благодеянием, то есть относитесь к людям с благодеянием, которое мы не обязаны оказывать, но оказываем, проявляя человечность. Однако в степени ихсан скрыт один недостаток. Иногда, оказавший благодеяние из-за своей обиды или недовольства, напоминает о своем благодеянии, поэтому в конце этого аята сказано, что совершенное благодеяние – это благодеяние, которое оказывается ко всему роду человеческому. Подобно благодеянию матери к своему ребенку, поскольку ее благодеяние основывается на естественной страсти и без какого-либо намерения в сердце получить что-то взамен, с мыслью о том, что этот ребенок за это благодеяние чем-то отблагодарит ее. Одним словом, такое благодеяние, оказываемое роду человеческому, относится к третьей степени благодеяния, которое описано словами «Итаэзель курба» – одаривать других как близких. Следовательно, благодеяние надо оказывать не только своим, но и другим, но без намерения обрести награду, и это повелено нам. Благодаря только таким благодеяниям можно обрести Бога, как я уже разъяснил выше, относительно благодеяния в отношении Бога. Хазрат Обетованный Мессия мир ему в своих книгах и на собраниях многократно наставлял относительно этого, и это является одним из великих достоинств учения ислама, которых нет в других религиях. Наше дело заключается в том, чтобы достигнуть наивысшего уровня связи с Богом и соблюдать права людей, следуя этому учению. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность провести свою жизнь согласно этому. Да установим мы наивысший уровень богослужения и станем соблюдающими права людей. Мы должны установить между собой особые узы любви, милосердия, чтобы стать образцом для всего мира. Да одарит наш Всевышний Аллах возможностью следовать всем этим наставлениям и одарит нас возможностью выполнять обязанности своего баята, обета верности. В условиях баята есть одно условие, относящееся к проявлению сочувствия к роду человеческому. Каждую пятницу, слыша эти слова Всевышнего Аллаха, мы должны обращать свое внимание к добродетелям и к своему исправлению, и в ином случае между нами и другими нет никакой разницы. Пусть Всевышний Аллах сделает явным отличие нас от других. Это то отличие, о котором Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном месте говорил с большой болью.
Возносите мольбы в связи с положением в Пакистане. Наше дело заключается в том, чтобы распространять благодеяния. Люди, обладающие сатанической натурой, проявляют свою жестокость, и они будут продолжать это делать. Мы не имеем никакого отношения к их сатаническим деяниям. Мы должны поступать только согласно повелениям Аллаха. Всегда молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах защищал нашу веру, и наша вера всегда оставалась непоколебимой. И пусть наша связь со Всевышним Аллахом укрепится той связью, которая называется Итаизель Курба. Иншаллах, в этом случае мы увидим еще больше милости Всевышнего Аллаха, чем раньше. И пусть Всевышний Аллах уничтожит тех врагов, которые в глазах Всевышнего Аллаха недостойны исправления. Иншаллах, когда наша связь с Богом укрепится таким образом, мы увидим уничтожение и гибель врагов. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر